В этом видео я покажу, как приготовить 3 натуральных напитка от кашля, которые очень помогают не только мне, но и всем моим близким. Быстро и эффективно. Для первого рецепта нам понадобится сахар, мята, лимон. Сперва нужно растопить столовую ложку сахара. Засыпаю сахар в кастрюлю и ставлю на среднюю температуру. Если вы впервые зашли на канал, не забудьте подписаться и нажать на колокольчик. Вы будете первым, кто увидит наши новые полезные видео. Дайте сахару полностью растаять. Когда сахар станет коричневым, залейте водой. Заливаю 300 мл теплой воды. Жду, пока вода закипит. Сахар сейчас затвердевший, но он растает. Когда вода закипит, добавьте несколько веточек свежей мяты или 1 столовую ложку сушеной мяты. Дайте настояться 20-30 минут. Настой должен быть хорошо теплый, но не горячий. Пока напиток настаивается, выжмем сок половины лимона. Процеживаем. И добавляем сок половины лимона. Напиток от кашля готов. Важно пить напиток хорошо теплым, маленькими глотками. Лучше всего пить средство на ночь. Это отлично поможет справиться с ночным кашлем. Для второго рецепта нам понадобится молоко, шалфей, мед, сливочное масло. Наливаем 1 стакан молока в кастрюлю. Добавляем 1 столовую ложку шалфея. Доводим до кипения. Варим 30 секунд. Даем настояться 20 минут. Процеживаем. Добавляем 1 чайную ложку меда. Кусочек сливочного масла, примерно чайную ложку.
Пить перед сном. Напиток прекрасно успокаивает раздраженную слизистую и снимает воспаление и отеки. А теперь перейдем к приготовлению третьего рецепта – домашнего сиропа от кашля. Он очень эффективно помогает от сухого и влажного кашля. Нам понадобится сахар, лавровый лист, ромашка, шалфей. Нужно растопить 200 грамм сахара. Ставим кастрюлю на самый медленный огонь и постоянно помешиваем сахар. Когда сахар полностью растаял, добавляем в него 300 мл воды. Вливая воду, постоянно помешивайте. Карамель должна полностью раствориться. Вода окрасится в коричневый цвет. Параллельно измельчаем 6 лавровых листьев. Добавляем 2 столовые ложки шалфея, 1 столовую ложку ромашки. Перемешиваем. Добавляем в сахарный сироп и варим 3 минуты. Необходимо дать настояться 1 час. Процедить. Перелить в банку и хранить в холодильнике. Взрослые принимают по 1 столовой ложке несколько раз в день, по необходимости. Дети – по чайной ложке. Все ингредиенты очень эффективно помогают бороться с кашлем и простудой. Меня всегда спасают эти натуральные средства от кашля. Если это видео было полезным, то делитесь им с друзьями, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До новых встреч на новых видео.